Рахлі не дивно зустріти вас в Одесі в Україні, тому що ви не тільки учасник одного з сезонів шоу Холостяк, ви ще й кінопродюсер. зараз на разе чем занимаетесь потому что продюсувалы даже и индийско украинско грузинскую встречку для меня является приоритетом чтобы украина также стала очень популярным местом для того чтобы индусы сюда приезжали и снимали потому что у вас прекрасная страна и я думаю что есть очень много что можно показать миру и как вы понимаете индусы снимают больше 2500 фильмов в год так что это достаточно большое количество для того чтобы сделать украину популярной так что моя таковато Цель, чтобы в этом году еще снять пару проектов здесь, у вас в стране. Зараз я так понимаю, вот часто бывает в Украине. Ну да, у меня не было тут три месяца из-за проекта Танцы со звездами, но сейчас я вернулся на Одесский кинофестиваль. И а, мы планируем наш фильм Жених из Грузии, который мы хотим снять тоже в этом году. Часть съемок будет в Украине, часть в Грузии. Вы сами снимаетесь в кино? Как я снимаете, как продюсер? Я не снимался, но в женихе из Грузии я буду играть главного героя. Так что это будет мой дебют. Да. Вы как. Продюсеры придумали снимать кино про нареченного грузина, который приезжает в Украину шукати себе наречену. Ну, власне, все, как про вас? Не, ну как, это все, все же не документальный фильм. Соответственно, у нас будет сценарий. Я думаю, что э, главный герой он отличается от меня. Есть, возможно, какие-то сходства, но я думаю, что э, все-таки я попытаюсь сыграть именно того персонажа, который сценаристы вложили в нашу историю. нашому каналі, на каналі 1 плюс 1, зовсім скоро стартує танці з зірками. Ви брали участь нещодавно у грузинських танцях з зірками. На жаль, не виграли цього шоу, але досвід танців отримали величезний. Це було невероятно трудно, але в той же час для мене це було огромне удовольствие, тому що я дуже люблю танці, і таку можливість я не хотів упустити. Я також танцював український танець, це було дуже-дуже трудно, дуже але я... Гопак? Гопак, так, да, так, да, так. Да. Я, я, я думаю, що зрителям дуже подобається. И я сам был очень доволен также. Нас учили хореографы, которые были с Украины. И, соответственно, вся программа, которую ставили, главный хореограф был из Одессы, кстати Дима Дикусар.